Всем привет, с вами Киндер Шоу, и сегодня я вам расскажу про камин. И, кстати, меня зовут Женя. Вот, собственно, камин. Вон там вот труба. Вот это большого огня. Вот дрова. И, кстати, мы эти два покрасили. Он очень красиво оформлен камнем и плиткой. Это труба, а дальше она поднимается, и потом через крышу, и потом из нее идет пар. Вот здесь стоят талисманы. Вот это вот лошадь, вот это слоник, это пулемет, а это вот второй слоник, а это иконка. И, кстати, вот еще две вазы. И в них хранятся вербы. Вот это вот кальян. Это корзинка с искусственными дровами.